Почему люди уезжали из России и Российской империи? Последняя волна эмиграции из России после объявления мобилизации насчитывает от 200 тысяч до 1 миллиона человек. Чудовищная цифра, однако далеко не первая в истории. Россия периодически масштабно теряла население, которое разбегалось за границы, а небольшой ручеек перебежчиков существовал всегда, даже в годы железного занавеса. Считается, что до 1917 года население Российской империи было довольно лояльным к своей стране, и массовая эмиграция началась только с приходом большевиков. Это не так, причем совершенно. Начиная примерно с XIV века, из Руси, Московского царства, а затем и Российской империи, регулярно бежали люди. В некоторые периоды это принимало массовые масштабы. Причины такого банальны: произвол властей, беззащитность перед внешними врагами или слугами государевыми, бесконечные войны, голод и болезни, тяжелый климат. Первое серьезное переселение людей случилось после нашествия Батыя, когда юг Киевской Руси превратился в одно большое пепелище. Те, кто сумел не попасть под татарскую саблю и не был угнан в рабство, стали переходить на северо-восток, где в лесных дебрях было меньше риска вновь попасть под татарский удар. Жить же в лесостепной зоне стало невозможно. Опустевшие и разоренные города Руси стали заполняться выходцами из более западных мест, принесших вторую волну славянизации в эти уже обжитые смешанным славяно-финским населением. Затем, по мере того, как русские узнавали границы Улуса-Джучи, они стали оказываться на Волге, новгородские ушкуйники осваивали Сибирь и Поморье. Все это стимулировали миграцию людей в другие зоны, где ранее не было русских, не было царевых порядков и было больше свободы. Так славянское население стало появляться в Поморье, на Кавказе и в Западной Сибири еще до прихода туда Ермака. Мощнейший эмиграционный поток создала политика Ивана Грозного, зверства которого провоцировали население бежать во все стороны, но преимущественно в Литву и Польшу, что сделал даже видный соратник царя Курбский. Грозный как-то заметил английскому посланнику, что вынужден держать строгий дозор у границ, иначе все подданные могут разбежаться. Маркиз де Кюстин, спустя 300 лет после Грозного, написал, что даже русские дворяне настолько тяготятся своим отечеством, что если бы не строгие запреты на границы, они, не раздумывая бы, покинули свою страну все до единого. С этого времени появляется практика угона населения, которую проводили еще при Иване Калите для пополнения редеющего населения Московского царства. Как правило, в угон попадали жители современной Белоруссии и Литвы, а также татарское население с Поволжья. Ими заполняли новые земли или обезлюдевшие старые, но с условием того, чтобы расстояния помешали им вернуться домой. Поэтому татары оказывались на западных владениях, а литвинов расселяли на Вятке и Волге. В ходе войны с 1654 года современная Беларусь потеряла почти половину населения, весомая часть которого оказалась в Московском царстве, добровольно или принудительно. Следующий массовый побег из тюрьмы народов, как именовали Россию в Европе, состоялся в эпоху наполеоновских войн. Брошенные в горах умирать, чудо-богатыри Суворова сумели выйти из Альпийских гор в Италию и Францию, где остались жить, чтобы не стать каторжанами при возвращении в Россию. Вскоре к ним присоединились другие брошенные солдаты после неудачных войн с Наполеоном в Европе. Вопреки государственным мифам, в обоих случаях блистательные русские полководцы просто забыли своих солдат на чужбине. Но благополучно уехали сами, правда, в обоих же случаях императоры дали им понять, что расценивают произошедшее как позорное поражение. Что интересно, многие из солдат, не имея других профессий, завербовались в армию и снова пришли в Россию в 1812 году, уже в составе армии Наполеона. Кампания в России также сопровождалась крестьянскими погромами дворянских имений, которые гасили войска русской армии. Попутно отступая, а наиболее сметливые крестьяне уходили на запад, в Польшу и Австрию, где Наполеон отменил крепостное право. После западного похода на Париж из русской армии
дезертировали 10 тысяч простых солдат и офицеров. Солдаты отлично оценили разницу в уровне жизни, перспективы для себя быть забитому насмерть шпицрутинами за мелкую провинность или сложить голову в очередной бессмысленной войне. Офицеры, хотя так и не бежали, но прониклись свободным духом, что привело к восстанию декабристов впоследствии. Следующая массовая волна случилась уже за океан, в самом конце XIX века и охватила широкие слои населения империи. До начала XX века основную массу эмиграции из России составляли евреи, поляки, балты и финны, но постепенно в их число влились и русские, по мере того, как до них стала достигать информация о реальной жизни в США. До 80% эмигрантов из империи оседали там, и Канаде 8%. За один и тот же труд, да еще при меньшей трудовой неделе, 55 часов в среднем в США и 65 часов в России, чернорабочий при более коротком рабочем дне зарабатывал в месяц в среднем 60 рублей, а в России 15, каменщик соответственно 150 и 50, шахтер 300 и 50, учитель в городе 125 и 50 рублей. Дешевле в Америке оказалась еда, если в среднем в России на питание у рабочего уходило до 75% его бюджета, то на новой родине 40%. Русский статистик Курчевский писал в 1914 году, что там, где требуется физическая сила да каторжная выносливость, на русского рабочего везде большой спрос, и у американского предпринимателя он в большой цене. Русского же поражает неслыханный им американский размах заработной платы, и он с жадностью хватается за первое предложение. В Канаде же, куда в отличие от Америки, ехали не рабочие, а в основном русские крестьяне, поражали другие реалии. На одного взрослого переселенца или вдову канадцы выделяли 160 акров земли, около 60 гектар. Первые 3 года смотрели, как земля обрабатывалась. Если все было хорошо, ее можно было выкупить за $10, в менее населенной Сибири по Столыпинской реформе выдавали до 30 гектаров. Далее, русские переселенцы не могли поверить, что в западной части Канады нет никаких налогов. Подати нет никаких, есть лишь так называемая дорожная повинность, по которой каждый, принявший гомстед, участок земли, обязан по совести проработать не меньше 2 летних дней в году на грунтовых дорогах. Вот и весь налог. Если бы не Первая мировая война, революция и приход к власти большевиков, то мы получили бы уже в 20-е годы огромный поток и русской эмиграции в Новый Свет, кроме США и Канады, хорошие условия на переселение русским давали Аргентина, Бразилия и Австралия. Вероятно, счет за десятилетия шел бы на миллионы человек. Но война, большевизм, Великая депрессия и новая война спутали все эти планы. Понравилось? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.